Теперь третий инцидент в управлении образования. Я не буду расписывать все нюансы и моменты со сбором средств за открытку мэра. Мне пришлось лично разобраться. Если кто отслеживал мой Facebook и Facebook моего соседа, наверное, вы прочитали все. Единственное, что у меня покоробило сегодня что опять пошли комментарии на определенных сайтов что нашли стрелочника ну меня покоробило это действительно так потому что мне пришлось разбираться в этом процессе лично это действительно для меня была очень непростая с моральной точки зрения ситуация Переписки официальной, будем говорить, электронной почтой, которую я храню, говорили об одном, а к концу дня совершенно поменяли позицию. И все, в том числе и те, кто со мной говорил, изменили позицию, сказали: да нет, мы неправильно поняли, деньги собирала учитель не на открытки мэра, а на, на будущее поздравления своих же детей. Это легенда, которая была выполнена. Вот. И в этом вопросе мне пришлось лично разобраться. Оказывается, в определенный момент все стрелки, вот тут уже именно стрелки, были направлены, чтобы сделать виноватым учителя. Именно учителя. Естественно, я этому не поверил, потому что учитель по своей инициативе никогда не будет этим заниматься. Вот. И второй круг э, так сказать, своего личного разбирательства еще раз провел, несмотря на то, что уже заболел. И я таки установил не стрелочника, а ответственного работника управления образованием, работающего на очень высокой должности, не простого работника, а чуть ли не заместителя во всяком случае исполняющего, так сказать, в определенный момент эти функции, которая была ответственна, или будем говорить, который работник, который была ответственна за проведение линейки первоклассников и координировала на, возле памятника Хритоненко, и координировала эти действия со, э, со всех школ, потому что была же не только девятая школа, была и тринадцатая, была и четыре э, класса было, два из девятой, два из других школ, и которая после того, как вот из этого кабинета вышли распечатанные на одной чет, э, э, на, на одной четвертой, да, или на одной третьей, да, не на одной третьей, вот под, под евро открытку. Вот так мои поздравления, да, первоклассникам, на которые я подписал. Я э, редко такое делаю, но сказали, ну вот мы будем вкладывать это в дневники, нет вопросов. Я говорю, хорошо, детям будет когда-то приятно, что вот их поздравлял, так сказать, миски голова. И эти поздравления, они были распечатаны хорошим шрифтом, так сказать, с, с хорошей моей подписью, с хорошим текстом. Они были должны были в, быть в, вложены в эти буквари просто в буквари между первой и второй этоц. Но этот человек, а вот тут я еще не разобрался, почему-то решила, что это некрасиво просто пошла и купила 400 открыток, или сколько там, 100, 220, а? 220, 220, 220. 220 открыток. Пошла и купила на Укшпочте. Ну, не бедный, я так понимаю, человек. И заставила всех учителей разложить мои поздравления в открытку, открытку в этом. Никто, ни я, ни Ирина Олеговна, ни Панченко, ни Данильченко такой команды не давали и даже не знали об этом. И когда пошло разбирательство, все стрелки переводились на учителей. Естественно, я не поверил этому. И естественно, я провел. Ну вот человек посчитал, что так оно будет лучше. Поэтому я лично, еще раз повторяю, установил этого человека, который принял решение и который дал команду учителям собирать эти деньги за открытки мэра. Ну, другие учителя, они, так сказать, поопытней оказались, да, и провели консультацию со своими директорами, да. И другие мне сказали, что это такое, такого быть не может. И это дело выполнять стали. Один учитель, к сожалению, стал. Но это уже другой вопрос. Поэтому в пятницу этот человек писал заяву на увольнение из управления образованием. Потому что я, я даже не встречался с ним, или с ней, не важно. а сказал, что вы передайте этому человеку на работать в управление святым. Больше не будет. А вот здесь, уже после того, как этот человек был установлен, работник, и, соответственно, были приняты кадровые решения, это абсолютно, так сказать, третья ветвь развития ситуации, Мне пришел Панченко и показал одну СМС. Я сопоставил время этой СМС, которую он получил от известного поставщика продуктов питания в школы с его телефона и время этой СМС на два часа раньше, чем запись Влада Ивченко на Facebook. И в СМС, оно, собственно, так сказать, сосканировано и передано в соответствующие правовые органы. И в этом СМС было написано несколько нецензурных слов сначала, а затем текст. Открыточки от мэра это для вас еще цветочки. Поэтому здесь для меня уже дополнительный э, так сказать э, фактор появился. это уже не связано не, не поймите меня э, превратно, то есть еще никому ничего не, не было известно. А со скандал, скандал со, с открытками это еще цветочки. Бой от мэра. Проигран, война. А? Бой проигран, война. а я вам проиграл бой, бой да. да, но победа будет победа бой, в, вой, не в не войне, но не, но победа во всей войне будет за нами, за нами и открыточки от мэра это вам еще цветочки. Так вот она была. Панченко на два часа раньше это понедельник же было, да? Понедельник. понедельник. Она была буквально утром. Ты в 10, по-моему, где-то где-то. Ну вот оно буквально поступило Панченко раз. Вот поэтому вы можете все что угодно писать. Минаев нашел стрелочника, Минаев наказал не того человека. Я наказал именно того человека, который принял решение. Просто я хочу, так сказать, довести до вашего видома. Не то, что я там плачусь или какие-то вещи говорю, о каких-то тайных заговорах, которые мешают. Это издержки производства, это всегда было, это всегда будет. Просто я хочу сказать, что вот этим поставщиком, бывшим поставщиком продуктов, в купе с бывшим начальником управления освиты, в купе с бывшим заместителем начальника управления освиты, в купе с другими людьми, уволенными из управления освиты, создан и действует координационный центр по дискредитации, как Панченко, как Данильченко, как Минаева в в работе управления образованием, то есть в этой сфере. Я неоднократно получал от, так сказать, данного товарища СМС, которые тоже мы передали в прокуратуру, и Когда мы судили с этим человеком и судимся с этой компанией, Не, их читать нельзя вслух, потому что тут из 17 слов 16 матерных. Вот. Но, да, но ситуация, она проясняет ситуацию. То есть получаю, так сказать, большое, э, ч, э, большие, так сказать, Но я, я, не могу читать, потому что их, они же просто состоят из... Они же просто состоят из этого. Я передал прокуратуру все это дело. И просто, чтобы вы понимали, что это не просто так, неспроста. Теперь я уже делаю вывод. Неспроста могли появиться и эти открытки. Понимаете? Сначала я поверил в, так сказать, в, ну, в благие намерения. Ну, некрасиво, без открытки, да? Ну, но теперь у меня математика не сходится с точки зрения благих намерений. Просто не хотелось бы, так сказать, наводить напраслину, но вот так звезды сходятся, что просто неспроста. Вот. То есть Панченко и Данильченко тюрьма. Я все знаю, как вы деньги собираете из заклада в суд. Это когда мы судились, это он за вами козлами слежка. Маромойка. Это он Панченко так называет. Тюрьма тебе. Тире. Дальше производная от моего пит здесь. Марамойка, тебе, вот я Владу могу показать. Да. Марамойка, я тебя ждал в суде, почему не пришел? Верни деньги, что брал. Мыль, заднее место, в общем, переводится. Я еду из Харькова и трубу везу. Запомни, я все сделаю, чтобы тебя посадить. Это моя цель, запомни. Скажи Геннадию Михайловичу, что прослушку МОП, МОП моего, пусть себе засунет. Ну так, нет, так а что, я, я серьезно говорю. Сэм, а как же вы, мать вашу, мэра и зама первого без машины оставили, может помочь косануть по Киеву постанову Харькова? Кроме того, как вы научились бабло стричь, надо еще и думать головой, а не, в общем, мягким местом. И так далее, и так далее. Это, это, это самые вещи. Ну, человек, значит, человек серьезный, если он э, предлагает услуги помощи в скасывании постановы э, в высшем административном суде Украины, в высшем административном, постановой Харьковской апелляционного административного, да? Потому ну, серьезные вещи. Вот, ну, тут э, это. Да поэтому вот это меня вызывает определенные, так сказать, как вам сказать, э, опасения за не, будущие нехорошие дела в управлении образованием. Вот абсолютно э, какие-то предчувствия, что открытки это действительно еще только пока цветочки что могут быть совершенно другие совершенно другие вещи могут быть, но такого быть не должно. Ну, я сегодня не стал говорить, чтобы не этот самый, но даю еще раз подтверждение, что на ближайшем собрании родительском собрании не специально под меня собранного этого класса, я поеду в девятую школу. И я возьму шество над этим классом на тот период, пока я буду мэром, да? Ну тут два варианта: или они быстрее закончат, или я быстрее уйду. Вот, скажем так. Я э, принесу личные извинения каждому родителю. Я отдам эти деньги личные мои деньги в на нужды класса. Действительно, пусть поздравят этими деньгами э, ближайших, так сказать. Э, именинников этого класса. И я беру над этим классом шерство, патронат и буду его вести до самого выпуска из школы. Меня спросили, а что это значит? Ну, это значит, что они будут под моей персональной защитой. Эти все 32 ученика. 34 их, по-моему.